Слово надається активістам майдану, депутатам Запорізького районного совету районної ради, я вже на суржик перехожу Владиславу Куценка і В'ячеславу Колєснікову. Будь ласка, слава Україні! Героям! слава! Здравствуйте, дорогі запорожці! Ну що сценарій власті не спрацював. У них було мнение, що після Воскресіння ми всі з вами спрячемося. и Майдан исчезнет. Мы видим, что многотысячный Майдан снова собрался, а поэтому все, что они задумали, у них не выйдет. Все их провокации провалились, ничего у них не получилось. Они обвиняют сегодня актив Майдана, что мы хотели захватить здание облгосадминистрации. Так вот, вы не дадите мне соврать, когда мы пришли, здание уже было захвачено. Оно было захвачено так называемыми тетушками. Но у нас еще, я расскажу, возникнет вопрос, кто это под этими масками. Они выглядывали из окон, они бросали камни в людей, они обзывали, оскорбляли и провоцировали мирный митинг. Так в чем виноваты люди, которые пошли освобождать здание громады от этих так называемых тетушек? Героям слава. Героям слава! Они этого не испугались. И они освобождали. Я хочу, чтобы вы все, у кого есть компьютер, пришли домой и внимательно посмотрели на тетушку в белой маске, который прыгал на балкон. Вы видели, у него слева пистолет? Да. Так у меня вопрос, с кем милиция? С народом или милиция и есть тетушки? Это серьезный вопрос. И у нас сегодня есть факты и доказательства говорить о том, что часть милиционеров одевает эти маски и руководит подразделениями этих тетушек. Вот кто прячется под этой маской. Поэтому действительно надо говорить о присяге, которую каждый, кто одел мундир, должен выполнять. А не выполняет, срываем с него погоны и, и пожалуйста, домой, комиссовать его. Пускай смотрит телевизор и пытается создавать какие-то там... Дружины народные. Вы слышали, что они вчера призывали в областном совете создавать какую-то народную гвардию, чтобы освобождать Украину от кого? От, собствен... от собственного народа. Они хотят освобождать Украину от собственного народа. Гальбаев, гальба, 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 это позор! К микрофону выходят депутаты регионалы, к микрофону выходят депутаты коммунисты. Батьевщина Рудик Владимиру Ивановичу, нашему главе фракции, слова не давали. И одна и та же, знаете, там у них идет, я извиняюсь, скажу, подяга. Обзывай, они даже запутались, как надо назвать оппозицию. Они вначале говорили на нас чернушки, в ответ на тетушки. А потом забыли и стали говорить чернявки. То есть у них там уже настолько потеряно все, что они даже не понимают. То есть мы все с вами чернявки, уважаемые запорожцы. Позорим. И вот я, как один из представителей э, переговорщиков с губернатором Пеклушенко последние переговоры, у нас третьи были, был Владимир Иванович Рудик, глава фракции Батькивщины, депутат облсовета МНЫХ, э, я и Вячеслав Колесников. Мы зашли уже в конце, а, и подлобника Виталий, которого нет сегодня с нами, к сожалению, но он с нами духом, я уверен. Да. Так вот, мы зашли к губернатору Пеклушенко, и у нас были требования прекратить применять силу против людей. Прекратить провоцировать, поймать вот этого гражданина в белой маске и вывести его и сказать, кто это. Потому что, извините, они сегодня нам в камеры говорят, мы не имеем права называть фамилию того, кого задержали. А зачем вы назвали фамилию Артюшенко? Зачем вы назвали фамилию Подлобникова? Скажите нам этого преступника фамилию, пусть люди знают, кто это. Так вот. Нас попросил губернатор, я не приму силу при двух условиях. Первое, вы разблокируете проспект депутатам обращения. Второе, вы больше не будете штурмовать. Через 10 минут мы вышли на улицу и попросили людей проспект разблокировать. Дальше ни одного штурма не было. Но цена слова губернатора и цена слова генерала. Людей избили палками, людей покидали в ВВС, люди раненые пришли в больницы. Вот цена их слова. Были ли штурмы потом, скажите? Нет. Не было. Это был мирный митинг. А дальше они говорят, мы никого не задержали, все на свободе. Домашний арест ⁇ это не свобода. Какая свобода, что человек с браслетом сидит дома и не имеет права выйти. И вот дальше цена их договоренности. У меня, как у депутата, повестка. Меня вызывают как подозреваемого. Они взяли активистов, которые не были депутатами, теперь переходят на нас, на Батькивщину и на всех остальных. Но мы запорожцы не сдадимся. Мы призываем вас всех стоять за правду, стоять до конца, быть патриотами любить свой город и любить свое право. И мы победим. Они не держат свое слово. Грош цена их слову. А за нами с вами правда и за нами с вами победа. Слава Украине! Слава! Молодец! Слава Украине! Слава! Если в Украине власть защищает Беркут и Титушки, то в Запорожье защищает власть Беркут и Пеклушки. Вот так их сейчас надо называть. Пеклушки, те, которые были в облсовете, те, которые поломали мебель, выламывая биты для людей, чтобы потом их бить. Вот для чего сегодня власть защищает себя. Я, мы подготовили обращение, я бы хотел сейчас его зачитать. Уважаемые запорожцы, 26 января местная власть показала свое истинное лицо. Страшное и кровавое. У нас мирный протест, но используя знакомой власти метод провокаций, она по-зверски расправилась с простыми запорожцами. Тем самым доказала, что защищая насилие, убийство, зверство, издевательство, беззаконие, Воровство людей. Ее цель – утопить демократию в крови. Конституция Украины говорит, что граждане имеют право на мирные протесты, собрания и митинги. 150 раненых, 50 задержанных мирных запорожцев, ни в чем не повинных людей, просто похоже бросали в автозаки. Что это было? Объясните нам, хозяин области, почему молчит мэр города, избранный запорожцами. Да, народ против запретов демократических прав и свобод против диктатуры, насилия, против драконовских законов. Эта лживая власть защищает себя, прячется за спинами пеклушек и Беркута. Хочу обратиться к своим структурам, милиции и спецподразделения Беркут. Когда-то народ гордился вами, но то, что случилось чер... 26 числа, мы, жители Запорожья, налогоплательщики, возмущенные событиями на площади, кого вы защищаете? Вы грудью стали на защиту их миллионов, их миллиардов. Они за нашими безработными учителями, врачами, рабочими, пенсионерами с пенсией тысяча рублей. Кто их защитит? Теперь со всей уверенностью можно сказать, нет, не эта власть. Она ведет нас в пропасть, хочет превратить Украину в тюрьму, разделить нас. Они... Нет насилия, нет крови, нет диктатуры. Ганда им! Ганьба! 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 Слава Украине!